игрушки? Да? Украшаешь, да? У тебя, смотрю, Джингл Беллс на одной ветке сразу. Сколько штук там? Их 5 или 6? 6. 6? Понятно. Мама, почему Все, это наши игрушки. А куда нам девать наши игрушки? Мы сейчас возьмем все твои мягкие и накидаем. Вместо кота у нас ребенок, да, Вик? Ты вместо котика подрабатываешь? Мама, я хочу, чтобы у нас был котик. Ага, да, только котика для будущего счастья не хватает в доме. Девочки уже начали украшать елку, уже поразрывали все, что только можно было. Короче, отправим ее чуть-чуть на балкон поставить, потому что она вот этим запахом немножко отдает каким-то маслянистым, железным. Я ее купила в социальном магазине за 8 евро. Вика там пылесос вывозит, а стоила она 39,99, 180 сантиметров. Если бы она так дешево там не стоила, я бы ее, конечно, не купила, и мы купили бы натуральную, ну, настоящую. А так как она мне попалась за вот 8 евро, мне ее продали, то я ее забрала, как бы решила, что вот на этот раз пока что будем с такой. Пылесосник. Вы знаете, что кроме вашего пылесоса ничего не слышно? Угу. Уборка, да? Да у вас так уборка проходит? Да? Ну, это пятно от кронштейна осталось. Тут телевизор, видно, у предыдущих людей висел. Надо будет просто эту стену в белый перекрасить, к сожалению, чтобы можно было нормально смотреть, потому что оттенок немножко меняется у кино. Хотя мне это незаметно особо, если честно. Ох. Уровень шума зашкаливает просто с этим пылесосом. Капец просто. Мой брат отдал детям карту. Теперь так непривычно, когда захожу. Вчера муж повесил. И даже как-то не могу никак привыкнуть. Захожу, такая яркая штука на стене. Это карта с динозаврами. Так, сейчас. Опа. Вообще просто красота. Не вместилась немного на одну стену. Но мы как ни крутили, то никуда бы у нас не поместилось бы просто, ну, целиком. Динозавр-охранник. Да. Вот это у нас, конечно, тут ураган снежный. Обалдеть. Посмотри на маму наверх. Тебе удобно? Да? Видно что-то? Понятно. Сейчас на улице 7:40, а
Это я вышла, чтобы поехать в магазин тогда, когда нет людей и есть еще нормальный товар с утра. Посмотрите, как темно. Это при том, что еще телефон высветляет и фонари, но просто темнота, хотя уже почти 8 утра. Выпал вчера снежок и не растаял. Даже немножко хрустит. маленький пчелка-помощник. Ты пришла маме помогать? Посмотри на маму. Кто ты? Ты пчелка? Или ты бабочка? Бабочка.
бабочка. И что, ты тортик хочешь? Ты любишь тортики? Да. Ты тортик делал. Где тортик? Где он? Вот он, мама делает. Вот он. Да. Столик, мам. Шевелится стулик. Ты, Нет, я большая, ты большая бабочка? Понятно. А зачем пришла? А? Покажи. Кремушек нюхать пришла. Ты ждешь тортика? Вкусно? Да? Нет, не вкусно? Что? Мама, А? посмотри, Санта-Клаус. Санта-Клаус запекла. Не, Булка, а где наш этот эльф? Что сказал? Сбежал? Так иди проверяй, что он там оставил. Иди проверяй, что он оставил. Конфетку оставил, да? Игрушку. И тут что-то оставил. Смотри, написал, дорогие. Это не Эльф оставил. А кто? Это вообще Николаус? Николай. Ну давай сначала почитаем письмо. Это он, Николай. Давай почитаем письмо. Дорогие Настя и Вика, к сожалению, мне уже пора. Я был счастлив быть частью вашей семьи и дарить вам радость и веселье. Я все передал Николаусу, так что ждите подарки сегодня вечером. До встречи в следующем году. Буду скучать. С любовью, ваш эльф. Что, вы будете скучать по эльфу? Да. Ну все, он уже ушел. Кто-то колготки не так одевает. Да? Спросонья. Подарки, смотри, Дед Мороз. А я думала, это мне подарочки. Вау, вот это да! Что, все-таки вам подарил? Кто же это принес? Да Дед это Мороз или эльф? Эльф. Эльф! Обалдеть просто! Викуся, а твой где? Бери себе тоже, смотри, для тебя Смотри, тоже у тебя есть. розовый как платье, а у Насти фиолетовый как другое ее платье. Нет. Синенький, да? А еще Настя, а там что, лежит? больше разве ничего нету? А посмотри, что там еще лежит. Посмотри внимательно, что-то же А еще я бы есть. тоже себе- А что это в коробке? Это кому? Покажи мне, пожалуйста, его. Вау, Что валяется? вот это Вообще, да. скажи, Это пупырка какой лучшая игрушка. Идите в пояс. жопу, скажи. Так мы поедем куда путешествовать? Перчатка сразу.